Мир вам, братья и сестры. Я хочу прочитать стих «Шел по улицам Бог», так он называется. «Шел по улицам Бог, слушал мысли прохожих, и в невидимом сердце кольнуло иглой. Каждый третий твердил: ну за что мне все, Боже? Не хочу дальше жить, каждый думал второй. С интересом прислушался к мыслям мужчины. Прицепилась к бедняге тоска, словно спрут. У него накануне украли машину. Хорошо, что не жизнь, а машину найдут. Улыбнулся создатель едва уловимо и взглянул на красавицу с рыжей косой. А ее перед свадьбою бросил любимый, променял на свободу семью и кольцо. Хорошо, что сейчас верным мужем не стал бы. Он от больших страданий тебя уберег. Он всегда таким будет, красивым, но слабым. Разве этого хочешь? Спросил его Бог. Но никто не услышал его откровений, только ропот да стыд с переходом на крик. Если б поняли люди, что всему свое время, научились бы жить и ценить каждый миг. Каждый день был бы новым открытием счастья, и желание жить никогда б не прошло. Если б поняли люди хотя бы о счастье, в каждом плохо всегда есть свое хорошо. Если б поняли люди хотя бы от счастья. В каждом плохо, свое есть всегда хорошо.